Сочи, скажу я вам короче. Город Сочи всегда вдохновлял поэтов и композиторов. О курорте уже сложено немало песен, но, как правило, их авторами были не сочинцы. Теперь у горожан появился шанс посвятить песню любимому городу. Конкурс было подано 39 заявок. На первом заочном этапе жюри выбрало 15 лучших произведений, авторы которых и приняли участие в полуфинале конкурса. Здесь уже жюри оценивало не только сами песни, но и их исполнители. Кстати, по итогам конкурса будет выпущен диск с лучшими песнями о Сочи. Жюри решило, что на этот диск будут записаны песни не только полуфиналистов, которые сейчас вышли, а еще отдельно признанные такими характерными для города Сочи, атмосферными для города Сочи песнями. Этот диск мы будем распространять, и, безусловно, это будет являться новой такой базой наших песен, песен о Сочи. По итогам отборочного концерта жюри выбрало финалистов конкурса. Их песни прозвучат со сцены органного зала на гала-концерте 19 ноября. Над турецким берегом просветы. Небо просит. Резко отменили ночью лето и назначили на вахту утро осень. Галина Захарова, Михаил Дубинин, телекомпания ФКТ.